Здравствуйте, дорогие друзья! Вас приветствует детская писательница-сказочница Лариса Сергеевна Степанова из Краснодарского края. Сегодня для нас с вами непростое время, но я уверена, что мы его преодолеем все достойно, и никто из нас не будет унывать, потому что мир прекрасен и удивителен. И как во всех моих сказках добро всегда побеждает зло, так и в жизни мы зло это одолеем. И коль есть добрый совет, нам сейчас сидеть дома, побыть семьей, почитать любимые книги, а может быть открыть для себя новых авторов и писателей, хочу и я, сказочница, порадовать вас своими сказками. Сегодня вы услышите одну из них. Туча. Туча в небе появилась, потолстела, расхрабрилась, была белой, потемнела, была тихой, загремела. Все кричат в испуге «Ой!» и бегут скорей домой. Ну а туча бах да бах, все сильнее наводит страх. На равнине, на пригорке мышки юркнули по норкам, под листочки бабочки прячут крылья лапочки. Притаились и сидят, только усики дрожат, и букашки рядом, им укрыться надо, чтоб не смыло их водой, быстрой, мутной, дождевой. Птички спрятались под крыши, вмиг в округе стало тише. Но гром грохочет, напугать всех хочет. Туча губы раздувает, грохотаньем донимает. И на небе среди туч подымает молнии луч. Туча грозно вниз глядит, видит, все вокруг дрожит. Зайцы, белки, хохотушки – поприжали свои ушки, лисы, ежики и волки быстро спрятались под елки. На сосну медведь залез, приумолк зеленый лес. Туча рада, ну дела, страх на всех я навела. Все попрятались, молчат, даже листики дрожат. Испугались грозной тучи. Звери, птицы, лес дремучий, и большие, и малявки, и букашки, и козявки. Но одно мне непонятно, и одно мне неприятно. Почему земля молчит и от страха не дрожит? Тут мрачнее она стала, в землю молнию послала. Та мелькнула ярко, бах, и исчезла на глазах. А земле все нипочем, хорошеет под дождем, дождевую воду пьет и красивее встает. Разозлилась туча. Ух, град посыплю я вокруг, землю льдом укрою. Тот упал и стал водою. Злится туча, ливнем льет, а земля все пьет да пьет. Туча выдохлась, беда, все закончилась вода. Начала она худеть, на глазах у всех бледнеть. Уменьшаться стала и совсем пропала. Солнце ярко-желтый круг озарил всю землю вдруг. И от неба до земли его лучики легли. Тут и радуга дугой изогнулась над землей, такой светлой, яркой, ясной, разноцветной и прекрасной. Рады, рады все кругом, что земля, их отчий дом, стала краше, чем была, и светла, и весела. Злу ее не погубить. Будет вечно она жить, будет вечно молода, ведь на пользу ей вода.